Всем привет, это я, Руслан. Пожалуйста, подпишитесь и поставьте лайк. И поставьте колокольчик. И всем привет, ребята, с вами я, Руслан. Я зашел на ивент. Мы будем играть на ивенте. Какое-то будет обновление про почту или что-то типа такого. Я очень сильно чуть-чуть хочу спать, потому что времени как-то много. Обычно я уже сплю. Там я зашла в детство, попросил, чтобы она вышла на 61. Потому что нельзя на одного ставить теперь. Так, я пошел лутаться. Разрабы что-то пишут, что-то не пишут. Ивент только начался, вот. Смотри, и, кстати, почему-то он на час позже. Что-то пишут разрабы. Немножко спать хочу, мозг плохо соображает. Мне еще монтировать, или завтра утром. Я не знаю. Либо завтра, либо сегодня она выйдет. Серия. Что на суплю не везет. Кстати, у меня последний. Уже апнул до 3-го левела. Хвастаться не буду. Я не хвастун. Я спать просто хочу, мозг плохо соображает. Ладно, включусь, пока будет что-нибудь интересное. Я нашел только один уголь, мне всегда не повезло. Я увидел голодного оленя, взбодрился прям. Надо флажки сжечь. Все равно я один. У меня костер потух на второй же день. Мне в этом выживании что-то не везет. Здесь. Угля 0. Потому что я немножко подостал. Не подустал, а подпоздал. Ну, как так сказать? Опоздал, короче. Потому что сейчас не ровно, а сейчас я зашел в 3 минуты. Ладно, покажу, когда найду что-нибудь, чем... Да, имба лут. Короче, мне не везет. Ну, день хотя бы. Разрабам респект. Просто возле меня дерево заспавнили, вон там я его перетаскивал. Еще триллион дерева заспавнили, которые апнули. И потому что вон еще так. Я думал, пока буду просто, пока что-нибудь не заспавнить, просто буду вкашить. Сейчас покажу, как класс ведьмы работает. Берем зелька только быстро. Она у меня на 3-м левеле, так что она еще с отравлением дополнительным. Он быстрее умирает. Волк с 2, альфа-волк с 3, заяц с 2. Вроде не помню. Эй, заяц с 2? Нет, да, он с 2. Нужна еда. Прощай, зайчик. О, жадина. Сгорел, потому что. Это что такое? Суперболт. Чё суперболт? Не смешно. Так, 0,
Посмотрим, сколько он стоит. 51 голд. Запись идет. 50, вы понимаете, 50. Ладно. Дай мне хот-дог. Дай мне хот-дог. Хот-дог дай. Давайте. Подхилю. Да. Зол. Я Иван Зол. Дай мне хот-дог. Взаимодействовать. Убивать. Дай мне просто статуя. Стоп. Гигантское дерево. Что? Гигантский мешок? Вы типа думали, что есть гигантский топор и есть гигантский мешок? Что? Это выглядит немножко странно, но... Это сколько? 100 тысяч слотов. Что? Запись идет? Она иногда отключается. Что? Ладно, что-нибудь скрафчу сейчас. Верста. Ну, говорят, на 3 левел. Только у меня нету ультисгема. О, киянка. Да, я знаю, как все называется. Я, и умею играть хорошо. Я сейчас умру с голоду. Вот, видите, отравление такое слабенькое. Такой 3-й левел, видимо. На бесконечный мешок теперь. Прикол. Класс вампира. Да лучше бы киборга дали. У него хоть броня и пушка. Кстати, можно медведя. Толпу медведей. Вот этой. И пушка киборга. Потом это загрузится и пушка киборга. Вот так, это что? Ого, какие ребрышки. Ладно, включусь, когда буду подбирать еще что-нибудь. Мне кажется, он подвинулся. Он стоял вот так вот. Я потом на записи посмотрю, он повернулся. Эй, ты чё? А, это я его походу. Двигать могу. А давайте в лаву выйдем все же. Через 10 минут что-то будет. Дрон диамант. А, через 10 минут будут раздаваться диамант. Ну, что-то мало. Давай, уходи, брат. Лаву биом. Или какой у меня биом? Здесь можно посмотреть. А на ивенте нету биома. Нету. Кстати, легендарная, потому что нету биома. Я никогда не видел, чтобы не было никакого биома. Легендарно. Легендаркой. Сделаю кровать себе. Защиту. Чтобы я мог спать. Это будет мой собственный уголочек. Собственный. Блин. Кстати, кто помнит легендарный баг с вот этим, типа, раньше можно было лес. Вот так вот ставишь. А, нет. Ну, короче, она ставилась внутрь, вот так вот. И подбиралась обратно. Там ты вот так ставишь, и, типа, не увеличивались. Баг раньше был. Только его быстро исправили. Потому что вышло видео, где игроки увидели, как можно делать, и начали делать. Разрабы это увидели и пофиксили. Да не надо было фиксить. Все тупые баги оставляют, а все имбовые убирают. Ладно, остановлюсь. Пока что-нибудь еще прикольного не будет. Стоп, чё? Нет, вот это прикольно.
Не буду все-таки. Это игрушка. А, кстати, его добавили на Wildberries или что-то в магазине можно купить. Игрушка. Еще хуянку дали. Зачем? Надо апнуть костер. Надо апнуть костер. Надо апнуть костер. Таинственная группа. Таин кирдык. Я не понял, а что это за коса? С косу какая-то. Пока я сражаюсь, подпишись и поставь лайк. И поставь колокольчик. Не забывай. Я случайно сказал, блядь. Это потом уберу. Я не то, что услышали, это случайно было, увидела. Я карате, я карате. Я карате-сан. Я карате-се, карате-се-сан. А мне кажется, я все могу складывать в мешок. И он никогда не получится. Ой, хочу найти. Так, я назову тебя Чипзик. Чипзик. Чипзик пойдет со мной в мешочке. Огромный мешочек для огромного оленя. Я пошел искать тайное место. Включусь, когда найду его. Да нет, я не буду его искать. Это секретное место был туалет. Я хотел Кияночкой взять унитазы. Ну, прикольно поставить у себя на базе унитазы. Блин, я забыл про эти ребрышки. Полный голод. Они что, хп уже взяли. И к вам, у меня костер не потухнет. Ладно, я пока... Блин, баг. Я пока торможусь. Видео это будет где-то 15-20 минут. Где-то так. Ладно, на время отключаюсь. Мне вот это дали. У меня админский мешок, админский топор. У меня было админское дерево и админский болт. Теперь у меня админский топор и админский мешок. Это как понимать? У меня админский мешок. Ребенком ГГ. То есть волкам ГГ. Бам! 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 Стоп. А почему? Моментально закрывается. Такого не было. Моментально. Что-то я не помню. Так, иди сюда. Я навсегда. Я тебя бессмертный, получается. Как в мертвых рельсах я бессмертный. Носи мне хп. Носи мне хп. Наносите мне хп. Наносите мне хп. Я собирал довольно много волков. И... Чё? Жареное. Ну, спасибо за стейки. Я бессмертный. Мне это нравится. А почему здесь текстурка как красного топора? А, кстати, он похож на красный топор. Мне надо кого-то убить. Хотя... Ой. Эти еще релени, ребрышки. У моего друга Максата есть класс шеф-повар. Это не повар, а шеф-повар. Апнутый повар. Который, это, за 150.
диамантов. Я называю гемы. Гемы the forest. Не знаю, не помню, что это означает. Что такое? Гемы. Ладно, буду просто откашивать. Я немножко откашивал, потому что мне надо было кое-что принести. И у меня здесь откуда-то размерский мешок. Наверное, потому что я играл с подругой, но потому что я хотел один, а она не нашла. Ой. Кстати, почему ребенок так? Он типа лежит с нормальным лицом. Сейчас. Попью. Да, не админский, это админский бревно и админский болт. Винтовка болт. Нет, моего друга. Прощай, друг. Я случайно. А то у меня дофига железо. Я смогу сделать себе уголочек. У меня вот здесь такая комната. Мне кажется, я запись. Такая серия. Я не знаю, понравилась вам. О, птичка киви. Птичка киви. Вот что приятно. Конечно, все вот это зачем? Там была на картинке ивента какая-то коробка. Где диаманты? О, а подожду. Тут бегать. Главное их собрать сначала. Давайте еще. Боги Нептуна. Дайте мне алмаза. Стоп. Вот. Ладно. И на такой ноте будем прощаться. И всем пока. Пока. Блин, я очень спать хочу. Надо еще алмаз собрать.